Ет алыш керексіз бе? Бұл суға алыш керек. Бір сағатта ашып болды. Açılбай екен. Ет жоқ енді. Тамақ қылыштан ет жоқ та білесің не қылабыз. В городе Баткен вот уже второй день не работают магазины по продаже мяса. Из-за этого здесь наблюдается нехватка социально значимого продукта. В связи с этим городские власти провели переговоры с продавцами о стабилизации цен. Также планируется открыть муниципальные магазины по продаже мяса. В центре города у нас есть два магазина, их мы предложили мясникам. Мы сказали, чтобы в этих магазинах мясо реализовывалось на 20-30 сомов дешевле, чем на рынке. Сейчас переговоры идут. Если они согласятся, мы вручим им ключи от магазинов, и они будут продавать мясо дешевле. В Баткене мало хозяйств, обеспечивающих население мясом. Поэтому крупнорогатый скот завозится из других регионов страны. Контрабанда на границе также является причиной роста цен на мясо. Поэтому на трассе Ош-Баткен-Разаков в Баткенской области установлены специальные контрольно-пропускные пункты. Я сейчас еду из Чуйской области. Мы возим скот из Сокулука и Карабалты. Везу 6 голов крупнорогатого скота. Все необходимые документы у нас имеются. Здесь нужны документы от ветврача. Справка по ящеру, получало ли животное вакцину. С 11 августа в Кыргызстане введено временное государственное регулирование цен на говядину и баранину сроком на 90 дней. Эти меры направлены на защиту интересов граждан и стабилизацию цен на социально значимые продукты питания. В соответствии с этим в каждом районе Баткенской области цены на мясо утверждены. Совместно с местными органами власти в Кызылкие на точках, где продается мясо, были проведены рейды. Были вынесены предупреждения. Уведомления доставлены, подписи поставлены. В случае, если будет зафиксирован факт завышения цен, будут приняты меры. Следует отметить, что из-за высоких цен на мясо в Таджикистане участились случаи контрабанды скота через Баткенскую область. В связи с этим для стабилизации цен на социально значимый продукт чиновниками в области ведется активная борьба с контрабандистами. Однако последним удается найти пути и все же вывозить мясо из страны. Халед Душбаев, Улан Макамбаев, Адыл Розалиев, ЛТР, Баткенская область.